Uh, будь ласка, Анатолий Мусеевич, а, потом... Спасибо, Владимир Борисович. Действительно это так, и я думаю, что в новой истории Украины это первый раз сделано такое такое положение, когда деньги будет действительно получать отечественные аграрии, и все это будет стимулировать не трейдеров или отверточной сборки, это будет действительно стимулировать отечественное машиностроение. Очень важно, что мы определили степень локализации вместе с Министерством. Теперь она считается по нормальной европейской формуле, где отечественный производитель будет явно иметь выше 60% с сегодняшним технологическим укладом. А для всех остальных мы даем возможность подняться на этот уровень в течение трех лет, стартуя с 35%. Еще одно замечание. Мы говорили о том, что необходимо, чтобы на этом этапе, очень важно, поскольку это делается первый раз, была создана межведомственная комиссия, которая будет рассматривать вопросы локализации из ответственных работников нескольких министерств и список, как агропроизводителей, так и отечественных производителей открыто публиковался на сайте как МинОПК, так и Минэкономики. И мы могли абсолютно прозрачно для всех формировать эти условия, как будет компенсироваться стоимость сельхозтехники. Спасибо. Да, дуже дякую. Степан Иванович, пожалуйста. Володимир Борисович, за вашим доручением практически было проведено